района районной и партийной организации Цифроинское объединение Батьковщина свидетельствует о том, что в Балаклейском районе, в городе Балаклее, вот, начался подкуп выборцев, якобы под, э, так сказать, эгидой благотворительной помощи от Дмитрия Довкина. Э, э, ходят по квартирам, парки регионал то есть разносят э, пайки уже по установленным спискам вот э, я проживаю по Перевку 1 мая дом 7 квартира 52 ко мне случайно я бы даже не знал случайно позвонили в квартиру я вышел стоит женщина с пайками и большим списком вот я у нее спросил, что вы хотите, она сказала мне, что я ошиблась. Пусть она меня она сказала, что я ошиблась. Она меня хорошо знает, потому что я тоже работал на проектах. Вот. Но не знаю, что я избавился. А она регионалка. Вот. И э, она сказала, что ошиблась и позвонила. Квартиру ее туда быстренько впустили в эту квартиру. Вот с этими пайками все. Я дождался ее выхода из квартиры. Вот. И сказал, вы занимаетесь подкупом выборцев. Вот. На что нас пареляку чуть не загорчала по лестничному марсу Ну, уплатилось. За перила не упала. Вот. Ну, перепугана была после моего заявления. Значит, что содержится в этом пайке гречка, сгущенное молоко, консерва, э, чай и алия. Второй случай, это было, первый случай был в субботу во второй половине дня, второй случай, моя жена возвращается из базара э, 29-го, это приблизительно в 10 часов 30 минут она возвращалась с базара. Вот сидит эта же женщина опять возле порога нашего дома на лавочке, ожидает. Вот, ну, жена спросила, а зачем она вам? Ну, это соседка наша. Да вот ей поек положено, тут это самая благотворительная помощь. Э -э она сказала, вы занимаетесь подкупом выборцев, моя жена,